Добрый вечер, слава Украине! Вы меня извините, я буду говорить по-русски, потому что я всю жизнь Харькове прожила. Мы сейчас с вами собрались и каждый раз, каждый день собираемся на площади возле нашего великого украинца-кабзаря Тараса Григорьевича Шевченко. Я сама учителька, но я не преподавала ни литературу, ни экономику преподавала советскую, причем чтобы вы знали. Рыночную не знаю. Так вот. Мы собрались на этой площади. У, Кабзаря, у нашего Великого Кабзаря есть такие слова. Поховайте, та вставайте, Кайданы порвите и вражою злою, кровью землю окропите. Мы все здесь, вот моего возраста, люди, когда читали эти слова в школе, мы учили. Мы не представляли, что значит землю окропить не представляли. И вот вчера, вчера я включаю телевизор, я вижу эту кровь, я вижу настоящие бои на площади в Киеве, на Грушевского. Я не спала до 4 утра. Между прочим, я хотела выступать совсем на другую тему. Мы тут договаривались, пока у нас есть время. Я хотела рассказать о памятнике, о высоте 16 метров о том, же здесь бронзовые фигуры, их аж 16. Я все это хотела рассказать людям, потому что я сама, честно говоря, пока не прочитала, не совсем это знала, понимала, думаю, дай-ка я все это выучу и потом расскажу. Но сейчас я не об этом буду говорить. Я смотрела на наших людей на площади в Киеве, и вы знаете что? Я стала гордиться нашими украинцами. Я увидела Майдан, который весь на голову надел сковородки, кастрюли. И одна львивянка сказала, «Це мы такие придурасти, бо у нас такая придурасти, ну, законы». Вы знаете, я, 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 развеселилась, и мне стало так хорошо. Я даже чувствовала, почувствовала у себя силу, потому что наш народ не лишен юмора. Представляете, вся площадь. Ну, вы все видели вчера эти картинки. Вся площадь в кастрюлях, в сковородках. Это же увидела вся Европа. И одна львянка сказала, чем мы придурасти. Это наши законы такие придурасти. И я хочу вас испытать. Вот за эти законы голосовала партия региона во главе с Ефремовым. Скажи, чем он придурастый? А чи чи там, чи він придурацтий? бо закони придурацті. А, а ці Микола Азаров, чи придурацтий? Він вже виходить на телебачення і каже, на Майдані не було студентів, там були бойовики ворожонії. И они в 4 часа утра, когда эти боевики спали, на них напали. Это же 1937 год, это же сталинские замашки. Это же они все коммунисты бывшие, они у власти сейчас. В следующий раз, если не разрешат. За 8 годину. Давай заснимаем угиблю.